16 числа сотрудниками патрульной полиции было установлено местонахождение женщины, которая причинила телесные повреждения в театре оперы и балета ветерану АТО, после чего последняя была доставлена в Днепропетровский отдел полиции, где следственным отделом ей было сообщено о подозрении в совершении правонарушения, предусмотренного статьей 125 Уголовного кодекса Украины и допрошено в качестве подозреваемого. В настоящий момент досудебное следствие. Продолжается, проверяется причастность, указанной женщины к совершению более тяжких правонарушений. Скажите, ну, пожалуйста, что я грозит? Бразилии? Санкция статьи, штраф до 50 необлагаемых минимум общественной работы или исправительной работы.